Вышли на работу, проверяем с утра. Масло в машине, масла нет. Новый автомобиль. Тю-тю. Масленица, тю-тю. Сергей, я тебе тут руль починил, а то он у тебя сыпется. Все руки грязные, черные от него были. Я вот тебе починил, короче, чехол надел блатной, новый. Ни у кого, блядь, такого нет. Ты будешь один с таким чехлом ездить. Ребята, смотрите, супер аппарат. Не мылось вообще ни разу в жизни, наверное, когда. Хуяк. Вот такая вот она, чистая. Без крыльев. Но весь прикол не в этом. Весь прикол не в этом. На метане тоже. Водительская сторона. Тоже такая чистенькая. Но весь прикол. Весь прикол вот в этом вот. Весь прикол. Подержи, пожалуйста. Вот он весь. Три прикол. Вот это вот аппарат. А то, что она грязная, это все хуета. Вещь. Супер газель. Бомба. Бомба, газель. Бомба. Вот так вот. Это даже не пыль, блядь. Это даже не пыль, это, блядь, грязь, нахуй. Просто ебать. Да ладно, ебать. Ёбан, нас, блядь, убили бы за это, нахуй. Вас? Да. Мы каждый день коврики моем, соткаем, нахуй. Нас бы за такую хуйню просто, ебать, уволили бы сразу, ебать. Народ, всем привет. Всех приветствую. Едем на работу. Наша машина в сервисе до сих пор. Уже как 1,5 недели, даже 2, можно сказать, ремонтируется после того, как она у нас показала лак, так как блок пришел пиздец. Ездим по очереди, меняем машину. Сегодня на 996 мы едем на работу. Были у нас выходные. Работы таковой так до хрена. Снимать-то особо нечего. Поэтому ролики будут не так часто выходить, наверное, летом. Потому что как бы нам некогда, не до съемок. Вот. Ну что-то снимаем, что-то показываем. Будни газелиста, они такие тяжеловатые пошли. Вчера у нас работал наемный транспорт, так как доставок было на 4 машины, а у нас 3, так как моя на ремонте. Ждем, должны на следующей неделе собрать, уже будем работать на своей. Сейчас пока едем на работу, всем хорошего, продуктивного дня. Ну что, ребятки, вот и подходит к завершению еще один трудовой день. Время у нас, ну, грубо говоря, 27 минут 12-го. Мы только-только развезли пацанов и едем домой. Да, летом у нас тяжелые деньки, я вам скажу, доставок до хрена. А все потому, что как бы мой автомобиль на ремонте, и мы не справляемся в 3 машины. Приходится вот так вот допоздна ездить. Много районов, пошли дачники. Так, бензовоз, нам надо либо обогнать, либо так мы будем с тобой. Ой-ой-ой, а сверкает-то как. Кажись, ночью будет такая
погодка, ай-яй-яй. Мы едем домой на машине, так как время позднее, нам не на чем добраться. И снова, что пришел наконец нам блок с поршнями. Еще забыли выслать нам новый колокол. Ждем, когда пришлют нам новый колокол. Хотя пойдем, наверное, друг. Мы успеем тебя пойти. Обходим без нарушений, без всего, 90 км в час. Придет колокол и будут собирать нам двигатель. Да, завтра позвоним, чтобы нам еще поменяли, как сказать, амортизаторы, потому что у нас пришел трендец с амортизатором еще. Заменит амортизатор. И я думаю, к середине следующей недели уже, наверное, должна быть готова наша машинка. И наконец-то мы будем ездить на своей машине. Это все, что из новостей. Так что могу сказать? Всем пока-пока, подписываемся на канал, ставим лайки, дизлайки, да без разницы, что хотите, то и ставьте, вообще по барабану. Ну, лучше, конечно, лайки, так что всем пока.